Продолжаем, наше видео. Так, мы готовим настойку на основе самогона, который сделан из сахарного тростника, из тростникового сахара, вернее, процеженный прошел фильтрацию через марганцовку и кленовые угли. Также нам для этого понадобится тростниковый сахар, для подслащения, ванильный сахар и смородина. 200 грамм смородины, ложки 3-4 тростникового сахара. Сейчас мы измельчим через блендер. И ванильный сахар, который придаст немножко нотку аромата ванили. Так, все, процесс пошел. Сейчас мы будем дробить наш сахар для того, чтобы он был консистенцией сахарной пудры. Конечно же, наш блендер не подключен в розетку, не подключен в технику безопасности. Готова наша сахарная пудра, как дым. Дальше что мы делаем? Мы берем нашу смородину, засыпаем ее в ванночку. Это лишнее. Домашнего самогона было намного больше, но так как он лежал у меня дома 2 дня, его осталось всего 400 грамм. То есть мы делаем пропорцию 200 грамм смородины на 400 грамм домашнего самогона. Даже не назвал бы это самогон, это, наверное, больше ром. Как принц самогон, потому что готовился в домашних условиях и приготовлен был самим мной. Заливаем наш чудесный напиток. Надо сжать. Выжил. Драгоценные капли. Так как говорил, наша сахарная пудра, берем ложечку, один, примерно грамм 40, 2, 3 и 4. И 1 ложку ванильного сахара. Не одну, даже полторы. Также еще я думаю туда положить розмарин, чтобы придал немножко запах хвои. Берем барную ложечку, перемешиваем, закрываем и убираем в темное место, в темный уголок дней на 5-6. Каждый день при этом будем посмотреть. Все.